Ледолапка, скорее! Ледолапка кашляет! Что, Ледолапка кашляет? Ну как? Она же раньше не болела. Побежали! Вот, она кашляет. Дай-ка посмотри. Да у нее жар. Ты сможешь ей помочь? Сможешь? Без паники. Все нормально. Это всего лишь белый кашель, но который слишком легко переходит в зеленый. Я смогу ей помочь, только ей придется на время переселиться из палатки оруженосцев в мою палатку. Пошли. Ладно, пошли. Вот так. Да. Что случилось? Ну, Ледолапка заболела. У нее белый кашель, Тонечка. Синелапа. Ничего страшного. Наш астралист ее вылечит. Ах, как жаль, что Серой нет. Я же пока только ее ученица. Ты уже прошла посвящение в целитель. Но ведь я до самой смерти Серой должна оставаться ее ученицей. Ничего. Астралисты. Удачи. Я пока утешу Синелапу. Пойдем. Солнечная звезда. Да, что? Ледолапка заболела, у нее белый кашель. Я хотела, чтобы вы предупредили все племя о том, что у Ледолапки белый кашель. Она переселилась на время в палатку целителей. Из палатки оруженосцев, чтобы не заразить остальных оруженосцев. Пойдем. Она просто не в духе. Ну, понимаю ее. У нее дочь болеет. Я позову остальных. Пусть все коты, кто может охотиться самостоятельно, придут сюда на собрание племени. У нас крупная проблема. В наше племя попал белый кашель. Ледолапка заболела, поэтому она вынуждена на время переселиться в палатку целителей, чтобы не заразить остальных оруженосцев.